Ребята, привет! Я рада видеть вас на нашем канале. Собачка, вставай, просыпайся. У меня есть отличная идея. Я хочу напугать Мишку. А то у нас, понимаете, такой весь бесстрашный. Ну, посмотрим. Ну-ка. Сейчас я переоденусь и привидением стану. Вот повеселимся. Ух, и страшная я получилась. Аж самой жутко. Тихо, собачка. Это же я, Маша. Пойдем, лучше со мной. Будем Мишку пугать. Какая-то странная передача идет с какими-то такими звуками. Нужно переключить на другой канал. А пока идет реклама, сделаю себе чайку. Мишка смотрит свой телевизор, ничего не слышит. Нужно постараться. Ничего не понимаю. Ветер, что ли, поднялся на улице такой сильный, что воет? И почему это у меня дверь открыта? Да, действительно, сильный ветер и сквозняком открыла дверь. Ну, вот так-то будет получше. Мой чаек почти готов. Сейчас возьму себе свеженькую вкусненькую булочку к чаю и пойду смотреть телевизор. Реклама уже закончилась. Ну, вот, кажется, и все. Пойдемте со мной посмотрим телевизор. О, Господи, не может быть, привидение, что ли, у меня дома? Куда же мне спрятаться? Спасите, помогите, привидение у меня дома. Мишка. Ой, кажется, голос Маши. Маша, ты что ли? Спаси меня, Машенька, спаси. У меня привидение дома. Что, Мишка? Прогнала я уже твое привидение. Что бы без меня делал? Ну-ка, давай конфеты. Фу, Маша, я так напугался. Представляешь, оно так здесь выло. Да, представляю, Мишка. Здорово ты напугался. Ну что, Мишка, давай конфетки. Благодари меня, что привидение прогнала. Конечно, Маша, как же, ты большая молодец. Все конфеты тебе отдам, которые только в доме есть. А вы, друзья, боитесь привидений? Да? Ну тогда давайте мне все свои конфеты. А с вами мы прощаемся, идем пить чай. Подписывайтесь на наш канал. До скорых встреч. Ваши друзья Маша и Миша. Пока. Здравствуйте, дорогие ребята. Мы сегодня в лесу гуляем с друзьями и, кажется, заблудились. Пеппа, я думаю, нужно идти вон туда, в ту сторону. А мне так страшно становится. Вы слышите, волки воют. Не волнуйтесь, друзья. В прошлый раз мы шли вон по той дорожке. Я вас выведу, не переживайте. Вам. Нет, Дэнни, ты не прав, это не та дорожка. Мне кажется, нужно идти в другую сторону. Давайте лучше быстрее выбираться из этого леса. Уже темнеет, мы так и останемся здесь ночевать. Ну что, Сьюзи, ты права. Предлагаю всем пойти направо. Смотрите, мне кажется, там какой-то домик стоит. Пеппа, ну-ка не отставай. Какой там домик может быть? Тебе что-то мерещится. Нам нужно быстрее выбираться из леса. Вау! Дэнни, ну подожди. Мне кажется, я тоже вижу какой-то домик.
крыша вон видна. Давайте пойдем посмотрим, что это за домик. Мы никуда не пойдем, нам нужно выбираться из леса. И то побыстрее. Дэнни, ну постой! Мы уже и так не выберемся из леса, а в этом домике мы, может быть, сможем переночевать. Посмотрите, какой домик! Он такой необычный. Никак не пойму, а где здесь двери? Как зайти в этот домик? Ха-ха-ха-ха! По-моему, у меня гости. Ужин сам пришел ко мне. Какие милые детишки, а какие розовые поросятки. Наверное, очень вкусные, сладенькие. Ну и что с того, что мы нашли этот домик? Нам в него и так не попасть. Видите, у него дверей нет. Кажется, ребятки хотят зайти в мой домик. Ну-ка, избушка, избушка, повернись к ребяткам передом, а к лесу задом. Вы видели все? Домик сам повернулся. Вы знаете что? Какой-то нечистой силой здесь попахивает, да? А давайте-ка побыстрее зайдем внутрь домика. Мне кажется, там все равно безопаснее, чем здесь в лесу с волками вместе. Вы знаете, я слышу какой-то шорох в кустах. Дэнни, тебе послышалось? Это просто я открыла двери. Нет, Пеппа, я нюхом чую, там кто-то есть. Мои милые ребяточки, сейчас они зайдут в мой домик. Вот будет здорово. Вау! А ну выходи, страшное чудовище! Вау! Здравствуйте, милые ребятишечки. Как я рада гостям в своем доме. Простите нас, пожалуйста. Вы, наверное, хозяйка этого домика. Мы просто хотели посмотреть, что здесь внутри. Деточки, вот и замечательно. Заходите все в мою избушку. А можно мы у вас заночуем? Нам в лесу так страшно, а мы заблудились и никак не можем выбраться из леса. Ну, конечно, ребятишечки. Мой дом, ваш дом. Заходите, заночуете. Как здорово, что нам по дороге встретился этот домик с такой доброй хозяйкой. Мы очень рады, что мы нашли себе ночлег, а завтра утром встанем и быстренько доберемся к себе домой. А с вами нам пора прощаться. До скорых встреч. Оставайтесь с нами, подписывайтесь на наш канал. Ваша свинка Пеппа. Пока-пока.